Откуда приехал? Киев. Зачем приехал сюда, рассказывай? Детей и жен наших с миномета валить? Людей лечить. А тебя звали на сюда вообще? Меня призвали. А местные тебя звали? Местные? Местные меня звали. Да какого ты сюда приперся? Что, не знаешь, что здесь происходит? Ну, уже знаю, но меня призвали, армия. Армия? Какая армия? Украинская. Украинская. А ты знаешь, что здесь Украина вообще никакой власти не имеет? Здесь Донбасс дорогой, здесь Новороссия. Знаешь об этом? Уже знаю. А сюда когда ехал, знал об этом? Я знал, что идет война. Какая нах война? Здесь дети мои, старики. Ты приехал сюда с танками своими, порядки здесь наводить. Ну лечить же кто-то должен. Кого, нас? Всех. Кого всех? У нас замечательная медицина. Отличные врачи. Зачем ты сюда ехал? Послание. Как зовут? Денис. Фамилия? Плещу. Откуда? Город Киев. Подписка да Так, подожди, сейчас откуда приехали? А, с Дебальцева, со штаба сектора. Со штаба сектора. Где находится? Дебальцева. Где именно? Я не знаю, как тебе объяснить. Я не местный. По карте знаешь? Знаю. И ты хочешь сказать, что ты медик? Медик. Какой ты нахрен медик? Украинский. во сколько человек? Ротация была? Человек 400, 500. Ротации у меня не было, может у кого была. Ты же видел перемещение. Что не знаешь, была ротация или нет? Да я врач, у меня в части это почти никогда не бывает. Раненых до хрена езжу, собираю раненых. Укропов раненых? Много? Да хватает за последние несколько дней человек 15. А убитых? Вчера вечером 200. Один? Один. А за последнюю неделю много было 200-300? 300 трехсотых? Трехсотых человек 30. А 200? х 200 х тех, что я знаю, двое. Может были еще. Я батьку. Я был лучше брат. Я водил маршрутки. Я скоро удружусь. Я фанат шахтера. Начальник отдела продаж. Я прораб. Я программист. Я свидетель на свадьбе. Фарщица. Дядя Юра, таксист. Я вчитель фізкультури. Я студент геолог. У мене своя фірма. Я кращий друг зі школи. Я сусід, який завжди стукає по батареї. Я єдиний Бо. син.